Димон, Чё? что ты можешь сказать? Почему сегодня не клюет? Потому что жопа на улице полная. Палатку уносит, рвет на части, блин. Да, сегодня погода не айс. И не клюет. Холодно. Холодно, голодно. Сидим. Удачный день сегодня. Сегодня просто неудача. Замерзли все. Некоторые уже свалили домой, да? Мы до сих пор здесь сидим. Вон Димон кормит. У него клюет, у меня нет. Что ты ложишь в лунку? Скажи, бычьи яйца. Прикормка для долболеща. Долболещ. Давай, корми. Ебать, витовище. Сейчас дует. Палатку всю-то висет. Нихуя не клюет. Бля, когда начнет клевать? Сука, ебаная ты. На, блядь, по плитке, блядь, по удочке. И сдох. Опа. Положил. Сейчас опять натаскает, блядь, 2 килограмма.